Мой дядя самых честных правил, когда не в шутку за ним мог. Он уважать всегда заставил, и лучше выдумать не мог. Его пример другим наука. Но, боже мой, какая скука! С больным сидеть и день, и ночь, не отходя ни шагу прочь. Какое низкое коварство полуживого забавлять. Ему подушки поправлять, печально подносить лекарства, дыхать и думать про себя. Когда же черт возьмет тебя? Так думал молодой повеса, летя в пыли на почтовых. Всевышний волю из веса, наследник всех своих родных. Друзья, Людмила и Руслана, с героем моего романа. Без предисловий, сей же час, позвольте познакомить вас. Онегин, добрый мой приятель, родился на берегах Невы, где, может быть, родились и вы, или блистали, мой читатель. Там некогда гулял и я, но вреден тебе для меня. Когда же юности мятежной пришла Евгений пора? Пора на дождь грусть нежной, месье прогнали за двора. Вот мой Онегин на свободу, острижен по последней моде, так денди лондонский одет и наконец убил свет. Он по-французски совершенно мог изъясняться и писал, легко мазурку танцевал и крадался на прыгнув шторма. Чего же он больше? Свет решил, что он умен и очень милый. Мы все учились понемногу, чему-нибудь и как-нибудь. Так воспитанием, слава богу, у нас не мудрено блеснуть. Онегин был, по мнению многих, судей решительных и строгих. Ученый малый, но педант, имел он счастливый талант. Без принуждения в разговоре коснулся до всего слегка. С ученым видом знатока, но не с молчанием в важном споре. И возбуждать его куда, а к ним нежданных эпиграмм. Чего хочу? С какой целью? Открою душу вам свою. Какому злобному веселью, быть может, повод подаю. Случайно вас когда-то встретя, вас искру нежности заметя, я и поверить не посмел. Привычки милой не дал ходу, свою постылую свободу я потерять не захотел. Еще одно нас разлучило, несчастной жертвой Ленский пал. Ото всего, что сердцу мило, тогда я сердце оторвал. Чужой для всех, ничем не связан, я думал, вольность и покой замену счастью. Боже мой, как я ошибся, как наказан. Нет, поминутно видеть вас, повсюду следовать за вами. Улыбку уст, движение глаз ловить влюбленными глазами. Внимать вам долго, понимать душой все ваше совершенство. Пред вами в муках замирать, бледнеть и гаснуть. Вот блаженство. И я лишен того для вас, тащусь повсюду на удачу. Недорог день, недорог час, а я в напрасной скуке трачу судьбой отчитанные дни. И так уж тягостны они. Я знаю, век уж мы измерен, но что продлила жизнь моя, я утром должен быть уверен, что с вами днем увижусь я. Довольно. Встаньте. Я должна вам объясниться откровенно. Онегин, помните тот час, когда в саду болейна судьба свела, и так смиренно урок ваш выслушал я? Сегодня очередь моя. Онегин, я тогда моложе, я лучше, кажется, была, и я любила вас. И что же? Что в сердце вашем я нашла? Какой ответ? Одну суровость. Не правда ли вам была не новой в смиренной девочке любовь? И нынче, боже, стынет кровь, как только вспомню взгляд холодный и эту проповедь. Но вас я не виню. В тот страшный час вы поступили благородно. Вы были правы предо мной, я благодарна всей душой. Тогда не правда ли, в пустыне, вдали от суетной молвы, я вам не нравилась? Что ж ныне, меня преследуете вы? Зачем у вас я на примете? Не потому ли, что в высшем свете теперь являться я должна? Что я богата и знатна, что муж в сражениях изувечен, что нас зато ласкает двор? Не потому ли, что мой позор теперь бы всеми был замечен? И мог бы в обществе принесть вам соблазнительную честь. Если ваши тайны вы не забыли до сих пор, то знайте,
колкость вашей брани, холодный, строгий разговор. Когда в моей лишь было власти, я предпочла в обильной страсти к этим письмам и слезам. Моим младенческим мечтам тогда имели вы хоть жалость, хоть уважение к летам. А нынче что к моим ногам вас привело? Какая малость, как с вашим сердцем и умом, по чувствам мелкого рабу. А счастье было так возможно, так близко, но судьба моя уж решена. Неосторожно, быть может, поступила я. Меня слезами заклинали, молила мать. Для бедной Тани все были жребия равны. Я вышла замуж. Вы должны, я вас прошу, меня оставить. Я знаю, в вашем сердце есть и гордость, и прямая честь. Я вас люблю. Почему вы каете? Но я другому отдана, и буду век ему верна.